Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня обещанное видео про Пульсар Одно из серий видео, которые будут посвящены этому мотоциклу Сегодня мы начнем, как я и обещал, с ответов на вопросы Которые вы оставляли в комментариях На YouTube, ВКонтакте я выбрал вопросы, которые касаются этого мотоцикла и сейчас мы насколько это возможно по ним пройдемся значит первое что было написано на ютубе вопрос касался э, ну в контексте ремонта как бы хорошо было разобрать двигатель провести дефектовку выяснить ресурс и так далее и так далее ну, скажу так, было бы очень классно, хорошо, полезно, супер интересно. Когда-нибудь мы, возможно, это сделаем или как-то посмотрим, поучаствуем, но только не на этом пульсаре, потому что тут пробег почти семь с половиной тысяч. Ему, в принципе, еще далеко до капиталки, до ремонта, поэтому в ближайшее время на этом мотоцикле не будет. Что мы можем посмотреть? Мы будем пытаться делать какие-то интересные штуки, связанные с этим мотоциклом. Это и обслуживание его будет. Будем применять какой-то тюнинг к нему. И будем пытаться это все снимать, показывать в деталях, чтобы было всем интересно, полезно следующий вопрос касался формирования цены. Якобы, почему же пульсар такой дорогой? И чем он лучше китайских аналогов? Значит, ну, первое, у него, в общем-то, нету китайских аналогов этому мотоциклу. Это оригинальный мотоцикл, единственный неповторимый, Поэтому можно все сравнивать как-то очень приблизительно с другими марками, особенно с китайскими. Ну э -э как формируется цена? Как, как формируется цена на любой товар в Украине? Есть цена производителя, есть цена импортера, есть цена дилера, и есть цена уже для конечного покупателя. Чем Пульсар лучше, да всем лучше. Это современный технологичный мотоцикл, брендовый мотоцикл. Не устану это повторять, тоже были комментарии по поводу брендовости. Bodzhaj делала мотоциклы еще в то время, когда китайцы делали одноразовые зажигалки. Это очень давняя, очень большая компания. Поэтому это самый настоящий бренд. Почему пульсар не, не такой же дешевый, как китайские двухсотки? Здесь же всего-то 200 кубов. Не тут -то 200 кубов, но он по мощности почти как 300 китайские. Технологичный двигатель. Кто, кто следит как бы за компанией, за нашей, за компанией Баджаш знает, что Баджаш владеет почти половиной акций КТМ. Соответственно, туда же их Хускварна. То есть на сегодняшний день у Баджаш есть доступ к современным технологиям, к прогрессивной технике. Китайцы же в подавляющем своем большинстве делают то, что делали японцы много лет назад. Пульсар же, например, это качественный современный продукт. Отсюда и цена, как за любую хорошую вещь, цена не может быть низкой за хорошую вещь. Далее был вопрос по поводу максимальной скорости. Но это будет отдельное видео. То есть я сниму видео какое-то по динамике разгона, по максимальной скорости на трассе. Я думаю, где-то это надо будет сделать, потому что в городе достаточно сложно разогнался уже надо тормозить будут будет как бы скорость вы будете видеть и по спидометру и я прикреплю сюда каким-то образом gps замечательные дороги одна из самых оживленных дорог в киеве в отличном состоянии это недавно ее подлотали ямковый ремонт. То есть там, где была раньше ямка, теперь бугорок. Не знаю, правда, что лучше. Наверное, бугорок немножко лучше, чем ямка. Да, двигатель оборотистый. Он хочет ехать на высоких оборотах. Ну и на нем, в принципе, приятнее ехать на высоких оборотах. Вибрации, кстати, здесь вообще никакой не ощущается. То есть очень комфортно. Так, далее был вопрос по поводу удобно ли высокому человеку будет ездить на этом мотоцикле. И я не устану повторять. Вы не поймете, пока вы какое-то время хотя бы не проедете на этом мотоцикле. Потому что кому-то удобно, кому-то не очень. Ну, как бы рост, да, то есть там вот у нас... Есть коротенькое видео, где человек немножко более двух метров ростом садится на пульсар. Он помещается, безусловно. Но как бы удобно ли ему будет ездить, я не знаю. И он не знает, пока не поездит. Поэтому всегда приходите в магазин, меряйтесь, подбирайте, ну или покупайте без подбора и будь что будет. Но я скажу, что все вот э, мотоциклы, которые массово производятся, они в принципе э, достаточно универсальны в плане посадки. То есть они подходят как молодому парню, там для повседневной езды, так и бабушке ездить за хлебушком, как говорится. Вот как бы это и преимущество одной из массовых массового продукта. Оно подходит большому количеству покупателей сразу с коробки. А потом уже остальные вещи, которые там подгонка высоты руля, размещение высоты подножек, это все индивидуально. Производитель этим заниматься не будет, потому что вам все равно не сделает лучше, чем он уже сделал в этом плане. Это все индивидуально. Я хочу замерить и вы скажите свое мнение по этому поводу расход в разных условиях расход при езде по городу скажем так динамичной езде и спокойной езде да без резких ускорений и расход по трассе опять же в двух режимах это будет какая-то какая-то скорость там например э, до там 90 километров до да, крейсерской либо второе замер расхода. Будет, будет скорость уже там повыше, да, близко к максимальной. Вот. и мы будем смотреть, сколько мы перерасходуем топлива, когда ездим, ездим быстрее, чем, скажем так, чем положено. И по городу так же самое. При активной езде, при спокойной. Я думаю, там должна быть разница большая, потому что э, на старте, на резкие старты, как правило, и расходуется больше топлива. Э, комфортно ли на нем ездить по городу? Ну, я даже не знаю, что и сказать. Мне очень комфортно сейчас на нем ехать. То, что здесь дороги у нас ужасные. в принципе он справляется как любой дорожный мотоцикл он немножко прыгает немножко прыгает на горбах я себя чувствую очень даже комфортно даже на вот этих вот замечательных киевских дорогах Я люблю вот эти вот тормоза передние, Брэмбо, как вы знаете, их делает под брендом Байбре. То есть это специально, я уже не раз говорил в роликах, Тормозать, для малокубатурной техники. Компания Брэмбо для малокубатурной техники. Ну понятно, потому что там четырехпоршневой супер сюда абсолютно не нужен. То есть здесь двухпоршневой и оттормаживается мотоцикл замечательно. Замечательная вид полоса для общественного транспорта. Как только она появилась, то водители не очень-то не очень-то хотели с нее связать. Вот, но сейчас реально уже э, почти все время э, она пустая. То есть ездят только маршрутки, и то, которые в третий ряд часто лезут только маршрутки и общественный транспорт, пролития, автобусы это конечно приятно, что вот такие но когда дорога э, загружена особенно если есть какая-то авария, образуется пробка все равно едут по этой полосе но как бы всем, всем надо где-то ехать Дороги у нас маленькие уже для количества транспорта такого, кстати я специально в пробку не поеду, но если получится я вам сниму видосик, как круто ездить на мотоцикле в пробке, насколько это облегчает жизнь Оп, эндуро да, некоторые ямы заставляют приподниматься, потому что ну, прыгаешь на них. Очень маневренный, очень легкий мотоцикл, этот пульсар. Он в принципе, ну он реально легкий, но и он ощущается легким. То есть вот на маленьких, особенно скоростях, очень легко объехать какую-то яму, люк, вот что я уже не один раз делал сегодня ветер, кстати, сегодня просто ужасный. Надеюсь, на микрофон это не очень слышно. То есть кубатура преимущество ли кубатура в городе? В принципе, да, но вот как видите, есть моменты, где более легкий мотоцикл, более маневренный, едет не хуже, а то и лучше. Чем мне нравится кубатура в городе, это тем, что не надо часто переключать передачи. То есть четырехцилиндровый, например, двигатель устроен таким образом, что вы можете включить третью передачу и ездить, в принципе, на ней от светофора до светофора. Вот, и с малой техникой надо постоянно окладываться переключаться, крутить, чтобы ехал. Такое есть, но маем это еще маема, так сказать. Так, я знаю, что правый ряд едет лучше. И поехали сюда. Так, был э, интересный вопрос по поводу, почему три свечи у мотоцикла. Э, в принципе... В принципе, три свечи это не такое уж и новшество для двигателя внутреннего сгорания если погуглить информацию по этому вопросу, можно найти, что э, когда-то еще давно такие двигатели использовались в машинах. Э, ну вот среди мотоциклов э, это, скажем так, новшество компании Баджаш, это запатентованная технология. Три на один цилиндр. Что нам это дает на практике? Значит, я оставлю, не знаю, или вставлю здесь, или оставлю в описании к ролику ссылочку на видео. Оно вышло не так давно. Очень интересное видео. Там человек заснял в Slow Motion двигатель внутреннего сгорания с прозрачной головкой. То есть, по сути, мы можем наблюдать, как происходит возгорание топливно-воздушной смеси, распространение уже горящей смеси по цилиндру, выпуск газов и так далее. В общем, в чем суть? Когда у нас одна свеча, воспламенение ее, то есть она стоит по центру цилиндра, воспламенение ее происходит с одной точки. И распространяется уже по краям, по всему цилиндру, от центра к краям. То есть при этом мы имеем там какое-то КПД, какую-то скорость там воспламенения и так далее, и так далее. Э -э, но вот когда у нас э -э, когда у нас э -э, есть три свечи, э -э, вот это вот воспламенение топливно-воздушной смеси происходит с трех направлений. Э -э, то есть э -э не с одного, а с трех. Представьте, что смесь воспламеняется и сгорает в три раза быстрее. Отсюда выше КПД, отсюда главным образом лучше качество сгорания топлива. Оно сгорает более полно, потому что вы должны также знать, что при работе двигателя топливо не сгорает на 100%. Да? что-то остается так вот при трех свечах сгорание более полное то есть мы получаем большую эффективность топлива отсюда выше мощность отсюда экономия топлива то есть по сути на том же самом количестве топлива двигатель делает больше э, больше эффективной работы чем при одной свече ну вот на кудометре у нас 135 у меня в кармане GPS, такой маленький тестик вам будет. Посмотрим, что из этого получилось. Еще быстро, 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 быстро очень отвечу по поводу дальников, кофров и так далее. Ездить можно, потому что ездят люди на любой технике, на мопедах, то есть зависит все очень, очень индивидуально. То есть кому-то надо будет останавливаться там, чтобы отдохнуть, кому-то меньше останавливаться, кому-то не надо. Кофры я видел, что есть дуги, люди сами так же делали. Для установки кофров центрального, центральный вообще не проблема. И боковых кофров или сумок тоже можно это сделать сейчас можно компании делать под заказ в общем-то легко так, ну вот я уже прибыл обратно в точку старта я сейчас буду парковаться всем спасибо, кто был со мной в этой маленькой поездочке мне будет приятно, если кто-то из вас узнал что-то новое про этот мотоцикл Спасибо всем, кто оставлял вопросы, комментарии. По сути, благодаря вам я и сделал этот видосик. В общем-то, давайте новые вопросики мне еще. Будем развивать с вами эту тему. Чем больше вопросов, тем больше видео. И тем всем нам будет интереснее и продуктивнее хорошо следующий следующий ролик я еще посмотрю что сделать следующем. думаю будет короткий ролик по замеру динамики и максималки где-то на красивой дороге а потом уже приступим к замерам топлива может мы на фоне максималки сделаем сразу и замер расхода в общем спасибо что были со мной мне с вами было не скучно кататься, ну в принципе на пульсаре не скучно кататься ставьте лайк этому видосику. Так вы его продвигаете, чтобы больше людей его посмотрели, чтобы больше людей узнали о хорошей, правильной технике. Ну и, и до встречи в новых обзорах. Пока.